Восточные притчи. Первая притча. Притча «Три гостя, богатство, удача и любовь». Женщина вышла из своего дома и увидела на уличном дворике троих стариков с длинными белыми бородами. Она их не знала, но сказала: «Вы мне не знакомы, но, должно быть, вы голодные. Пожалуйста, входите в дом и поешьте». «А муж дома?» — спросили они. «Нет, его нет», — ответила она. «Тогда мы не можем войти», — ответили они. Вечером, когда ее муж вернулся домой, она рассказала ему о том, что произошло. «Иди и скажи им, что я дома, и пригласи их в дом», — сказал муж. Женщина вышла и пригласила стариков. «Мы не можем пойти в дом вместе», — ответили они. «Почему же?» — удивилась она. Один из стариков объяснил. «Его зовут Богатство», — сказал он, указывая на одного из своих друзей. «А его зовут Удача», — показал он на другого друга, «а меня зовут Любовь». После чего добавил: «Сейчас иди домой и поговори со своим мужем о том, кого из нас вы хотите видеть в своем доме». Женщина пошла и рассказала мужу о том, что услышала. Ее муж был очень обрадован. «Как хорошо», — сказал он. «Если уж надо сделать выбор, давай пригласим Богатство. Пусть войдет и наполнит наш дом богатством». «Дорогой, а почему бы нам не пригласить Удачу?» — возразила жена. Их дочь слушала все, сидя в углу. Она подбежала к ним со своим предложением. «А почему бы не пригласить Любовь? Ведь тогда она воцарится в нашем доме». «Давай-ка согласимся с нашей девочкой», — сказал муж жене. «Иди и попроси Любовь стать нашим гостем». Женщина вышла и спросила у троих стариков: «Кто из вас Любовь?» «Заходи в дом и будь нашим гостем». Старик по имени Любовь улыбнулся и пошел в направлении дома. Другие два старика последовали за ним. Удивленная женщина спросила Богатство и Удачу: «Я же пригласила только Любовь, почему идете и вы?» Старики ответили: «Если бы вы пригласили Богатство или Удачу, другие два из нас остались бы на улице. Но когда приглашают Любовь, мы всегда следуем за ней. Там, где есть любовь, всегда есть и богатство, и удача». Вторая притча. Притча о двух волках. Когда-то давно старик поведал своему внуку одну жизненную истину. Внутри каждого человека идет борьба, очень похожая на борьбу двух волков. Один волк представляет зло, зависть, ревность, сожаление, эгоизм, амбиции, ложь. Другой волк представляет добро, мир, любовь, надежду, любезность, истину, доброту, верность. Внук, тронутый до глубины души словами деда, на несколько мгновений задумался, а потом спросил: «А какой волк в конце побеждает?» Лицо старика тронула едва заметная улыбка, и он ответил: «Всегда побеждает тот волк, которого ты кормишь». Третья притча. Притча о гвоздях. Жил-был один очень вспыльчивый и несдержанный молодой человек. И вот однажды его отец дал ему мешочек с гвоздями и наказал: каждый раз, когда он не сдержит своего гнева, вбивать один гвоздь в столб забора. В первый день в столбе было несколько десятков гвоздей. На другой неделе он научился сдерживать свой гнев, и с каждым днем число забиваемых в столб гвоздей становилось меньше. Юноша понял, что легче контролировать свой темперамент, чем вбивать гвозди. Наконец пришел день, когда он ни разу не потерял самообладание. Он рассказал об этом своему отцу, и тот сказал, что на сей раз каждый день, когда сыну удастся сдержаться, он может вытащить из столба по одному гвоздю. Шло время, и пришел день, когда он мог сообщить отцу, что в столбе не осталось ни одного гвоздя. Тогда отец взял сына за руку и подвел к забору. «Ты неплохо справился, но ты видишь, сколько в столбе дыр. Он уже никогда не будет таким, как прежде. Когда говоришь человеку что-нибудь злое, у него остается такой же шрам, как и эти дыры. И неважно, сколько раз после этого ты извинишься, шрам останется». Четвертая притча. Притча «Четыре жены». У одного султана было 4 жены. Больше всех он любил свою 4-ю жену, самую юную и ласковую. Султан дарил ей богатые одежды, драгоценности, холил ее и лелеял. И она была весела и радовала его. Он любил и свою 3-ю жену, исключительную красавицу. Отправляясь в другие страны, он всегда брал ее с собой, чтобы все видели ее красоту, и всегда боялся, что однажды она оставит его и сбежит к кому-то другому. Султан любил и свою 2-ю жену,
хитроумную и искушенную в интригах. Она была его доверенным лицом, всегда умна, доброжелательна и терпелива. Когда у султана были проблемы, он доверял их второй жене, и она помогала мужу выйти из сложной ситуации, пережить тяжелые времена. Первая жена была самой старой и досталась ему в наследство от покойного старшего брата. Женщина была очень предана мужу и делала все возможное для сохранения и приумножения богатств как самого султана, так и всей его страны. Несмотря на это, султан не любил свою первую жену, и даже то, что она глубоко его любила, султана не трогало. Он не обращал на нее никакого внимания. Как-то султан заболел. Вспомнил он тогда свою жизнь, полную роскоши, и подумал: «Сейчас у меня 4 жены, но когда я умру, останусь один». И он спросил свою 4-ю жену: «Я любил тебя больше всех остальных, я отдавал тебе все самое лучшее, берег тебя с особым старанием. Сейчас, когда я умираю, ты готова следовать за мной в царство мертвых?» «И не думай», — ответила 4-я жена и удалилась, не обронив больше ни слова. Ее слова, как кинжал, поразили сердце мужчины. Опечаленный султан спросил свою 3-ю жену: «Я восхищался тобой всю мою жизнь. Сейчас, когда я умираю, ты готова следовать за мною в царство теней?» «Нет», — ответила его 3-я жена. «Жизнь так прекрасна. Когда ты умрешь, я думаю выйти замуж». Султан загрустил, такой боли его сердце еще никогда не знало. Тогда он спросил свою 2-ю жену: «Я всегда приходил к тебе за помощью, и ты всегда помогала мне и была для меня лучшим советником. Сейчас, когда я умираю, ты готова следовать за мной туда, где бледные тени стонут и молят властителя душ о пощаде?» «Очень жаль, не могу тебе помочь в этот раз», — ответила 2-я жена. «Самое большее, что я могу сделать, это с честью тебя похоронить». Ее ответ поразил султана, как тысячи громов и молний. В этот момент он услышал голос: «Я пойду с тобой и последую туда, куда ты уйдешь, до конца». Султан посмотрел в сторону голоса и увидел свою 1-ю жену, истощенную и изможденную горем, почти неузнаваемую. Пораженный султан проговорил: «Я должен был внимательнее относиться к тебе, пока мог это делать». Спасибо, что посмотрели это видео. Восточные притчи — это не просто истории, а мудрость, прошедшая сквозь поколения. Если вам понравился смысл этих притч, ставьте лайк и подписывайтесь. На канале вас ждет еще больше удивительных историй. У нас есть отдельный плейлист, где собраны все притчи, не забудьте заглянуть туда. Напишите в комментариях, какая притча впечатлила вас больше всего. До новых встреч!